Время вирусов и простуд. Я предлагаю вам вот такую помощь. Это коралл-солодка. Средство на основе экстрактов солодки и имбиря. Солодка – это ценный источник полезных веществ глицеризиновой и глицеретиновой кислоты, сапонинов, флавоноидов, слизистых веществ, камедий, аскорбиновой кислоты. Глицеризиновая и глицеретиновая кислоты, они обладают гормоноподобным действием, уменьшают воспалительные процессы, действуют на разные типы ДНК и РНК вирусов, прерывает их развитие на ранних стадиях и блокирует внедрение вируса внутрь клетки и его способность к синтезу новых вирусных частиц, способствует образованию интерферона, главного защитного белка организма. Отхаркивающее действие обеспечит глицеризин, который усиливает секреторную функцию в трахее и бронхах и повышает их активность